네. 이렇게 초대해 주셔서 감사합니다. 어, Благодарю, что пригласили меня. 네. 어, 저도 처음에 애터미 시작할 때는 정말 조그마한 서울의 작은 이런 지역에서 시작을 했습니다. Когда я также только начинала бизнес Atomi, я начинала с маленького места в Сеуле. 근데 애터미를 10년 정도 진행을 하다 보니까 오늘 이렇게 글로벌로 여러분들을 만날 수 있는 이런 영광스러운 자리를 이렇게 영광스러운 자리에도 이렇게 초대가 된 것 같습니다. Но сейчас я уже веду свой бизнес 10 лет, и благодаря этому также я развиваюсь и глобально, и сегодня имею честь быть на вашем глобальном семинаре. 네. 어떤 말씀을 해드릴까? 사실 고민을 좀 많이 했었습니다. 왜냐하면 제가 이쪽의 강의는 중강의는 처음이거든요. И на самом деле я очень долго думала, что же вам рассказать. 그런데 오늘 들어오신 사업자분들이 궁금해 하실 거는, 저와 같은 평범한 이런 사업자가 어떻게 노얄 마스터, 노얄 클럽까지 올라왔는지 제 얘기가 궁금해 하실 것 같아서 그 얘기를 해드리려고 합니다. Но я подумала, что для бизнес-партнеров будет, скорее всего, интереснее то, как самый обычный человек, как я, смог дойти до роял мастерства и войти в роял клуб. 여러분들이 처음 저를 보셨을 때 아마 저를 대부분은 처음 보셨을 것 같아요. 그렇게 많이 강의를 하는 그런 노얄도 아니고요. 많이 알려진 강사도 아닙니다. И, скорее всего, вы меня видите впервые, так как я не такой известный лектор. 네. 어, 그렇기 때문에 더더욱 어쩌면 저의 스토리가 더 궁금하실 것 같은데요. 그래서 오늘은 저희의 이야기로 어떻게 평범한 사람이 노얄 마스터, 노얄 클럽까지 올라왔는지에 대해서 스토리를 한번 풀어보도록 하겠습니다. Но я думаю, наоборот, это даже интереснее вам узнать мою историю, как такой обычный человек дошел до роял мастерства. 저는 학교를 졸업하고 여러분들 보험이라는 거 아시나요? 보험회사 영업을 하면 부자가 될 것 같아서 보험회사 영업을 몇 년 했습니다. После окончания университета, я думаю, все вы знаете страхование. Я занималась именно этим, так как говорили, что чтобы зарабатывать много, нужно заниматься бизнесом. 저는 제가 보험을 굉장히 잘할 줄 알았거든요. 근데 막상 하다 보니까 그렇게 영업을 잘하는 사람은 아니더라고요. И я думала, что у меня хорошо получится в страховании, но оказалось совсем не так. 그렇게 보험을 하는 가운데 글로벌 A사를 정보를 듣게 되었고 글로벌 A사를 잠깐 해보게 되었습니다. И таким образом я занималась страхованием и услышала о глобальной компании так скажем, и несколько лет занималась этой компанией. 막상 하다 보니까 네트워크가 그렇게 쉽고 만만한 일은 아니더라고요. И попробовав сетевой маркетинг, я поняла, что это не совсем легко и не совсем что-то очень простое. 그렇게 이런저런 일을 하다가 마지막에 부동산 관련된 그런 일을 좀 했었습니다. И таким образом, занимаясь разными видами деятельности, последнее, что я пробовала, это заниматься недвижимостью. 부동산 일도 이렇게 일이 잘 될 때는 잘 되는데 또 안 될 때는 참 어려운 게 부동산 쪽 일이더라고요. И это дело, если дела идут хорошо, то заработок идет отличный. Но если дела идут не очень, то это тоже очень тяжелый бизнес. 네, 그러던 중에 결혼을 하게 되었고요. 결혼을 해서 아이를 키우고 있을 때 저희 남편으로부터 또 네트워크 마케팅을 소개받게 됩니다. После я вышла замуж, родила детей, и в какой-то момент мой муж узнает о сетевой компании.
네, 그게 또 국내, 저희 한국 국내 토종 네트워크라고 하는 H14라는 네트워크를 남편으로부터 소개를 받습니다. Тогда муж узнает о корейской компании сетевого маркетинга. 네, 사실은, 저는 그렇게 네트워크를 잘하는 사람이 아닌데, 어떻게 살다 보니까 계속 저에게 기회는 네트워크 마케팅이 오더라고요. И на самом деле я бы не сказала, что я какой-то хороший сетевик, но в течение всей жизни постоянно сталкивалась с сетевым маркетингом. 근데 제가 잘했을까요? 못했을까요? Как думаете, была ли я хороша в этом или нет? 네, 제가 잘했으면은 애텀이라는 정보를 받아들이지 않았겠죠. Если бы я была хорошим сетевиком на тот момент, я бы, скорее всего, наверное, не узнала бы потом про Атоми. 어, 네, 제가 듣기로는 네트워크 마케팅은 평범한 누구나 성공할 수 있다라고 들었는데, 막상 제가 그 일을 10년가량 다른 일을 하다 보니까 네트워크 마케팅이요, 그렇게 만만한 일이 아니더라고요. И несмотря на то, что говорят про сетевой бизнес, что в этом бизнесе может добиться успеха даже обычный человек, но по моему опыту это не совсем легкий бизнес. 네, 그렇게, 누구나 성공할 수 있는 일이 아니구나라고 제가 느끼고 직장을 알아보던 중에 애터미 정보를 받게 되었습니다. Таким образом, после того, как я поняла, что сетевой бизнес это не легкий бизнес, я искала место работы, и в этом поиске я услышала о компании Atomi. 네, 그렇게 직장을 알아보던 중에, 제가 아는 지인으로부터 식사 자리에 초대를 받았고, 식사를 하고 커피 한 잔 마시러 간 그 자리에서 애터미 사업 설명을 듣게 되었습니다. И вот в тот период, когда я искала работу, моя знакомая пригласила меня на обед, пригласила на чашечку кофе, и тогда я услышала о бизнесе Atomi. 네. 제가 여기 계신 분들한테 이렇게 그 정장을 입고 이렇게 강의를 하다 보니까 너무 더워요, 지금. 제가 죄송한데 이걸 벗고 하겠습니다. 네. Извините меня 죄송합니다. сейчас, я вот 네. перед вами читаю свою лекцию в пиджаке, и мне очень жарко на самом деле, я его 네. сниму. 여러분들께 강의를 해드리려고 하다 보니까 제가 지금 너무 더우니까 막 해야 될 얘기들이 제대로 지금 전달이 안 돼서 예, 중간에 죄송하지만 예, 옷을 벗고 이렇게 다시 이제 가벼운 마음으로 강의를 해드리겠습니다. Чтобы ничего мне не мешало, чтобы я вам все рассказала. Извините, что прервала вас на середине лекции, но теперь я готова продолжать. 네. 어, 제가 처음에 애터미를 들었을 때 애터미에 대한 관심은 전혀 없었습니다. Когда впервые я услышала о компании Atomi, я не была заинтересована. 왜냐하면 저는 이미 네트워크 마케팅을 해봤고, 네트워크는 누구나 성공할 수 있는 일이 아니라 특별하고 정말 대단한 사람들만 성공한다고 저는 알고 있기 때문입니다. Так как до этого у меня уже был опыт в сетевом маркетинге, и я поняла, что в сетевом маркетинге не может добиться успеха как обычный человек, добиваются успеха определенные люди. 네. 그런데 저에게 애터미를 소개해 주신 분이 계속 강의를 더 들어보자고 저에게 안내를 해 주셔서 저는 거절을 못하는 그런 성격에 어쩔 수 없이 강의를 듣게 되었습니다. Но человек, который меня пригласила, она все настаивала, давай послушаем лекции. Я не смогла ей отказать и в итоге согласилась. 네. 처음에 들었을 때는 사실 저는 전혀 관심이 없었고요. 어, 해봤던 경험이 있었기 때문에 절대 하지 않으리라라고 생각을 했었습니다. И когда я впервые услышала лекции, я и тогда не была заинтересована, так как у меня был опыт, и я думала, что я не буду этим заниматься. 예, 강의를 듣고 애터미 제품을 사용해 보게 되었는데요. 제품을 쓰면서 기존에 제가 썼던 제품보다
가격은 저렴한데 품질은 예, 마음에 들었습니다. После того, как я услышала лекции, я попробовала продукт, и попробовав продукт, я поняла, что этот продукт, он намного дешевле, чем то, что я использовала раньше, и мне очень понравилось качество. 그렇게 한 번, 두 번, 세 번 강의를 한 10번가량 들어보면서 마지막에 속리산, 이 한국의 속리산 1박 2일 세미나를 참석하게 되었습니다. В итоге я прослушала лекции один, два, три раза, в итоге 10 лекций я прослушала, и после этого я посетила двухдневную Академию успеха в Корее Согнисан. 네, 1박 2일 세미나에서 박한길 회장님의 강의를 들으면서 그동안 제가 알고 있었던 네트워크 마케팅의 강의와 너무 다른 강의를 듣게 되었습니다. И на двухдневном семинаре я услышала лекцию председателя Пак Хангиля и поняла, что это совсем другая лекция, которую я слышала раньше в сетевых компаниях. 네, 어, 균형 잡힌 삶이라는 말씀을 하시면서 잘 살고 사랑하고 배우고 공헌하라는 말씀을 하셨습니다. Председатель рассказывал о сбалансированной жизни, о том, как нужно жить в достатке, любить, изучать новое, вносить вклад. 처음에 애터미를 처음 제가 접했을 때는 해야 되겠다는 생각을 전혀 하지 못했는데 강의를 여러 번 듣다 보니까 애터미가 점점 궁금해지고 박강길 회장님의 강의를 통해서 한번 해봐야 되겠다는 생각을 다시 하게 되었습니다. И если в начале, когда я в первый раз услышала лекцию о компании, я не думала начинать, не думала пробовать, но чем больше я слушала, и после того, как я услышала лекцию председателя, я заинтересовалась и решила попробовать. 모든 성공자분들이 강의를 하실 때 두 가지를 말씀하시더라고요. 먼저 제품을 사용해 보고 본사 시스템 안에 빠지지 말라는 말씀을 하시더라고요. И лидеры на лекциях говорят о двух вещах. Первое– это попробовать продукт, и второе– присутствовать полностью в системе. 그래서 저는 생각을 했습니다. 아, 그러면 애터미에 성공하기 위해서는 내가 쓰는 생활 필수품을 먼저 바꿔 쓰고, 그리고 이런 세미나에 빠지지 말아야 되겠다는 결단을 했습니다. И, соответственно, я приняла для себя решение. Значит, чтобы вести бизнес Атоми, я тогда должна поменять продукцию на Атоми, то есть использовать ее сама и не пропускать систему, то есть такие семинары. 저는 그때 아이들이 어렸습니다. 그리고 네트워크에서 성공한 경험이 없기 때문에 사실은 다시 한번 시작한다라는 게 쉽지 않았습니다. На тот момент у меня были маленькие дети, и также у меня был плохой опыт в прошлых сетевых компаниях, поэтому начать было не так легко. 어, 제가 직장 생활을 한다 그러면 당장에 제가 먹고 살고 아이들을 키울 수는 있지만 저의 노후도 준비가 되지 않고 아이들의 미래도 준비해 줄 수 없을 것 같아서 애터미를 하겠다는 결단을 하게 되었습니다. Но если бы я выбрала работу в офисе, то я бы решила проблему сейчас. То есть я бы сейчас могла есть, жить на зарплату. Но при этом я бы не смогла подготовить свою старость и будущее своим детям. Поэтому я выбрала бизнес Атоми. 어차피 우리가 직장 생활을 해도 어떠한 일정 시간은 일을 해야 되듯이 애터미를 제가 시작을 하겠다고 결단을 할 때에는 애터미를 하는 시간만큼은 애터미를 제 1번 1순위로 놓고 일을 해야 되겠다는 생각을 했습니다. В любом случае, если мы работаем в офисе, мы работаем определенное количество времени. И точно так же я решила, что если я начинаю бизнес Атоми, значит, он должен стать у меня в приоритете на первое место. 제일 먼저 해봤던 건 정말 제품이 좋고 싼지
이 제품을 내가 바꿔 썼을 때 소비자로서 내가 만족할 수 있는 제품인지 검증을 해봤습니다. И первое, что я проверила и доказала сама себе, действительно ли продукция является хорошей, но и при этом очень доступной по стоимости. Могу ли я, как потребитель, полностью перейти на продукцию Atomi? 박한길 회장님께서 말씀하시기를 당신도 쓰지 않을 제품을 남에게 돈을 벌고자 하는 목적으로 소개를 한다면 양심이라는 게 있기 때문에 성공할 수 없다고 말씀하셨습니다. Ведь председатель сказал, что если вы сами не будете использовать этот продукт, но при этом рассказывать и предлагать его другим людям, то у каждого человека есть совесть. Поэтому успеха таким образом не добиться. 제가 치약을 바꿔 써봤는데요. 저는 이 차가운 물로 양치질을 못했던 사람인데, 애터미 프로폴리스 치약을 쓰면서 어느 날부터 차가운 물로 양치질을 할 수 있게 되었습니다. Я попробовала на тот момент зубную пасту с прополисом, и тогда я не могла сполоскать рот холодной водой, то есть были такие чувствительные десна. Но после использования зубной пасты с прополисом эта проблема исчезла. 저는 선크림을 쓸 때 눈이 매워서 답답해서 선크림을 사용을 못하는 사람인데요. 애터미 선크림을 써보면서 눈이 맵지도 않고 얼굴이 답답하지도 않고 굉장히 산뜻하면서 제가 그동안 썼던 선크림보다 가격은 5분의 1이나 싼 가격에 사용할 수 있었습니다. И если раньше я даже не могла использовать нормально солнцезащитное средство, у меня щипело в глазах, мне не чувствовалось это очень тяжело на лице, но после того, как я попробовала солнцезащитный крем от Atomi, таких проблем также не было. Но при этом стоимость у солнцезащитного средства от Atomi была 1/5 от средства, которое использовала я. 제가 그동안 했던 일들은 물건은 너무나 좋은데 가격이 높기 때문에 사람들에게 권해주면 처음에는 사용을 하는데 나중에는 부담스러워서 사용을 못하는 경우가 많았습니다. И до встречи с Atomi в других сетевых бизнесах, когда я предлагала продукты, они были хорошие, но из-за высокой стоимости вначале люди их брали, но потом уже им было это тяжело сделать. 그런데 애터미 물건을 써보면서 정말 내가 소비자로서 바가만 써도 이득이겠다라는 생각이 저한테 그런 마음이 들었습니다. Но после знакомства с Atomi я поняла, что даже как потребитель, если я полностью перейду на продукцию Atomi, для меня это будет выгодой. 아, 이 정도의 품질력과 가격이라면 내 주변 사람들에게 알려도 주변 사람들에게 피해를 줄 일이 없겠구나라는 생각이 들었습니다. И я подумала, что если продукт имеет такое хорошее качество, такую доступную стоимость, то если я буду предлагать ее другим своим знакомым, то это не будет им во вред. 아, 제품은 제가 소비자로서 만족을 했고요. 그래서 주변에 알리기 시작하면서 성공자들이 모두 말씀하시는 세미나 시스템 안에 하나하나 참석을 하기 시작을 했습니다. Таким образом, как потребитель, я была полностью довольна продукцией и также начала полностью участвовать в системе компании и рассказывать другим людям. 처음에는 잘 몰라서 제가 열심히 주변에 애터미를 소개를 하고 다녔는데요. 나중에 알았습니다. 나보다 더 나은 사람이 나오기 위해서는 이런 세미나 안에 내가 초대를 하면 되는 거라는 것을 알게 되었습니다. И так как вначале я не знала бизнеса, я думала, что достаточно просто рассказывать много об атоме. Но потом я поняла, для того, чтобы вышел лидер, который лучше меня, то нужно приглашать на семинары. 다른 일을 해본 분들이 애터미에 와서 가장 놀라시는 게 있습니다. 저는 처음에 잘 몰랐는데요.
본사가 직접 세미나를 주관해 주는 거에 예, 많은 분들이 놀라시더라고요. И люди, когда впервые приходили, знакомились с компанией, очень часто удивлялись из-за одной вещи, из-за того, что, то есть они удивлялись, когда узнавали, что компания полностью организовывает все семинары. 어, 어느 날 저도 이제 알았습니다. 내가 직접 다 하는 것이 아니라 이 정말 좋은 제품력과 본사 세미나 안에 초대를 하면 저절로 복제가 되면서 그룹은 클 수밖에 없겠구나라는 것을 알게 되었습니다. И в какой-то момент я тоже поняла, что не нужно абсолютно все делать своими силами, так как у нас есть отличное качество, которое работает само на себя, и также нужно использовать систему компании, то есть активно приглашать в систему. 처음에는 생각을 했습니다. 들은 세미나를 또 듣고 또 듣고 또 들으라고 하니까 나는 다 들어서 이제 아는데 자꾸 왜 들으라고 할까? 그런 생각을 했습니다. И вначале я думала, на семинарах все всегда одно и то же. Я это уже слышала, я это уже знаю. Почему же мне нужно постоянно слушать одно и то же? 그런데 이 사업은 나만 할 줄 알면 안 되고 내가 초대한 그분도 예, 똑같이 복제를 할 수 있는 그런 사업이어야만 누구나 예, 이 안에 성장할 수 있다라는 걸 알게 되었습니다. Но не нужно думать о том, что только я один веду бизнес Атоми. Мы должны также помнить о том, что есть люди, которых я приглашаю, которые также внутри системы развиваются и дублицируют меня. 저는 처음에 애터미 시작할 때 아마 저를 아시는 분이 없으셔서 모르실 건데 얼굴에 여드름이 너무 많았습니다. И в начале, когда я начинала бизнес Атоми, я думаю, здесь нет человека, кто бы видел меня на тот момент, но у меня было очень много прыщей на лице, была проблемная кожа. 어, 애터미 그 당시에는 제품이 많지 않았기 때문에 저도 여자인지라 화장품을 취급을 해야 되는데 저의 많은 여드름 때문에 이 사업을 시작하기가 사실 만만치는 않았습니다. И на тот момент продукции было не так много, и не было такой подходящей продукции для проблемной кожи, поэтому из этого также было нелегко начинать. 그런데 폼 클렌징과 앱소론트 셀렉티브 스킨케어 6종 시스템이 나오면서 제가 그것을 바꿔 쓰면서 저의 여드름이 없어지기 시작을 했습니다. Но как только вышли продукция, вечерний набор и в Нинке, и шестиступенчатый уход Абсолют, как только я начала их использовать, моя кожа улучшилась. 예전에 필리핀 줌 강의를 한 적이 있는데요. 제가 어, 제 얼굴 과거 사진과 지금 사진을 보내드렸는데 그 사진이 필리핀에서 엄청난 인기를 끌었다고 합니다. И как-то я проводила также лекцию в Zoom для Филиппин, и я показала свою фотографию до и после, и тогда эта фотография разлетелась на все Филиппины. 어, 애터미 사업은 특별히 무언가를 하는 게 아니라 내 생활 자체가 그냥 사업과 연결되는 그런 사업이잖아요. И бизнес Атоми это не что-то особенное. Мы в нашей повседневной жизни просто естественным образом переходим в это. 저는 어차피 써야 되는 화장품을 애터미 화장품으로 바꿨었을 뿐인데 그렇게 없어지지 않았던 여드름이 폼 클렌징과 앱소론트 화장품을 통해서 예, 말끔히 없어지고 깨끗한 피부가 되었습니다. То есть просто я поменяла продукцию, косметику, которую я использовала на косметику Атоми, и благодаря ней моя проблемная кожа улучшилась. 애터미 사업은 정직해야 된다고 생각을 합니다.
Я думаю, что бизнеса Атоми мы должны поддерживать вот это вот настрой. 어, 내가 먼저 써보고 내가 변화된 것을 거짓 없이 그대로 나의 감동을 누군가에게 전달을 하다 보면 그것을 알아듣는 그분들을 통해서 예, 소비 시장이 생기고 사업자가 나오는 것 같습니다. И мы также должны быть честными. То есть мы сами пробуем продукцию, рассказываем, делимся своими эмоциями, впечатлениями, опытом с другими людьми. И через этих людей растет структура и таким образом увеличивается. 저는 사업자분들에게 말씀을 드립니다. 내가 정말 애터미 제품을 쓰고 감동받은 제품이 몇 개인지 내가 제품에 대한 확신과 감동이 없으면 주변에 알리지 말라고 말씀을 드립니다. И бизнес-партнеров я всегда спрашиваю, от скольки продуктов у вас действительно есть трепет? Сколько, действительно ли вы уверены в продукте? И действительно ли вы его так любите? Если нет, то не рассказывайте другим людям о нем. 우리 일은 파는 사업이 아니고 정보를 전달하는 사업입니다. Наш бизнес — это бизнес не о продажах, о передаче информации. 그래서 저는 정말 제가 쓸 수 있는 저희 집의 생활 필수품을 먼저 바꿔 썼고요. 제품을 하나하나 쓰면서, 와, 이 가격이면 남들에게 소개를 해도 정말 그들에게 도움이 되는 제품이겠다는 확신을 먼저 갖고 시작을 했습니다. Таким образом, я начала полностью переходить на продукцию Atomi и каждый раз удивлялась, каждый раз убеждалась в том, что если продукт имеет такую стоимость, то рассказывая о нем другим людям, я буду им помогать. 그러다 보니까요, 저보다 이 제품을 더 좋아하는 소비자들이 나오기 시작을 했습니다. И продолжая таким образом, начали появляться такие потребители, которые любят продукцию даже больше, чем я. 제품에 감동받은 소비자가 관심을 갖기 시작을 하고 애터미 시스템에 초대가 되면서 그분들이 사업자로 나오기 시작을 했습니다. И люди, которые полюбили продукцию, они начали заинтересовываться. э, Я их приглашала в систему, и таким образом они становились бизнес-партнерами. 저는 인맥이 아는 사람이 별로 없는 사람입니다. 그런데 애터미의 강의를 들어보니까 무한 단계라는 얘기를 해주시더라고요. Я человек, у которого не так много знакомых, но слушая лекции, я услышала о том, что в Атоме есть бесконечный шаг. 애터미를 만나기 전에는 아는 사람이 많았습니다. 다른 일을, 근데 네트워크를 오래 하다 보니까 저의 아는 사람들이 점점 멀어지기 시작하더라고요. До сетевого бизнеса у меня было много знакомых, но каждый раз, когда я начинала, пробовала разные сетевые, знакомых становилось все меньше. 그런데 애터미 시작할 때 정말 아는 사람이 없이 시작한 제가 지금 전 세계에 너무나 많은 사업자분들과 함께 이 사업을 하고 있습니다. И как на тот момент я, когда начинала бизнес Атоми, у меня не было знакомых, но сейчас, благодаря компании Атоми, у меня большое количество людей по всему миру. 저는 영어를 할 줄 모르지만 제 글로벌 사업은 필리핀을 시작으로 예, 태국, 말레이시아, 지금은 트리키에까지 제 글로벌 사업이 확장이 되어 있습니다. Я не знаю английского языка, но при этом мой бизнес начался с Филиппин, дальше перешел в Тайвань, Малайзию и сейчас развивается в Турции. 제가 한 걸까요? И как думаете, я это сделала? 애터미 마케팅 플라이는 무한 단계에 의해서 저는 영어를 할 줄 모르지만 저의 파트너분들은 전 세계에 예, 함께
지금 이 사업을 하고 계십니다. Благодаря бесконечному шагу компании Atomi, несмотря на то, что я не знаю английского языка, благодаря моим партнерам бизнес развивается глобально. 제가 처음에 애터미를 시작할 때 가장 높은 직급이 노열 마스터, 였던 것 같습니다. Когда я начинала бизнес Atomi, кажется, самый высокий уровень на тот момент вот был Royal Master. 저 노열 마스터에 올라가신 분들은 뭔가 특별한 재주가 있고 능력이 있는 분들만 저 자리에 올라가 있을 거라는 생각을 했습니다. И я думала, что эти роял мастера, и чтобы дойти до этого роял мастерства, нужно иметь что-то особенное, что это какие-то особенные люди. 저는 직장 생활하듯이 200만 원만 벌어야 되겠다고 생각을 하고 일을 한 사람이기 때문에 노열 마스터란 자리는 결코 제 자리가 아니었습니다. И так как бизнес Atomi, я начинала с мыслью о том, что для меня это будет как работа в офисе. Я буду зарабатывать там среднюю зарплату в Южной Корее, там, например, 1500 долларов. Поэтому для меня это было что-то немыслимое, роял мастерство. 그런데 현재 저는 노열 마스터이면서 노열 클럽 멤버가 되어 있습니다. Но сейчас я являюсь роял мастером и вхожу в роял клуб. 어쩌면 여기 계신 누군가는 제가 있는 이 노열 마스터 자리와 우리 최수영 노열 마스터님의 저 자리가 나는 저 자리에 과연 올라갈 수 있을까? 그렇게 생각하시는 분들도 있을 것 같습니다. Я думаю, среди вас также есть люди, которые думают, смогу ли я дойти до уровня роял мастера, как вот я, например, как сегодня присутствующий роял мастер Че Су Йонг. 어, 제가 처음에 그런 생각을 하고 시작했듯이 누군가도 그런 생각을 하실 수 있겠지만 애터미는 상한선이라는 제도가 있고 누구나 애터미 시스템 안에 머물러 계시면 행동하신다고 하시면 여러분들도 노얄 마스터, 임페리얼 마스터에 오실 수 있습니다. И точно так же, как я тогда думала, смогу ли я достигнуть этого уровня, то и каждый из вас, если вы будете внутри системы компании, если вы будете внутри этого бизнеса, так как у нас есть такая особенность, как верхний лимит, то каждый человек сможет дойти до этого уровня. 제가 3, 4년 전에 트르키예에 저희 파트너 라인 강의를 한 적이 있습니다. Где-то 3-4 года назад я как-то проводила лекцию в Турции для партнеров. 그때 저는 노얄 마스터였고요. 저의 그 파트너분들은 판매사, 세일즈 마스터도 가지 않을 때였습니다. На тот момент я была роял мастером, а мои партнеры еще даже не были мастерами продаж. 오늘 같은 이런 강의를 해드렸고요. И я им рассказала ту же лекцию, которую рассказала сегодня вам. 4년이 지난 지금 그분들은 어떻게 되어 있을까요? И как думаете, что стало с ними спустя 4 года сейчас? 그분들 안에서 현재 저와 같은 노얄 마스터, 노얄 클럽 멤버가 나왔습니다. И среди них вышел партнер, который сейчас является роял мастером и входит также в роял клуб. 그때 누군가는 가능하다로 생각을 하신 분들도 있을 것이고, 가능하지 않다고 생각하던 분들도 있을 것 같습니다. Я думаю, на тот момент партнеры также думали. Кто-то думал, что это возможно, кто-то думал, что это невозможно. 그런데 누군가는 불과 4년밖에 안 되는 기간 안에 그것을 가능하게 한 분이 나왔습니다. Но среди них в итоге вышел человек, который всего лишь за 4 года сделал так, что это стало возможным. 제가 그때 이렇게 말씀을 드렸습니다. 여기 계신 누군가가 이제 저보다 늦게 애터미를 시작을 하셨지만 결국은 저와 같은 이 자리에 올라오시는 분들이 분명히 있을 거라는 강의를 해드렸습니다.
И тогда я им сказала, что несмотря на то, что вы начали бизнес позже, чем я, но придет день, когда вы дойдете до моего уровня или даже обгоните меня. 이 애터미 시스템은 본사가 직접 주관하는 시스템이면서 글로벌 함께 진행되는 시스템이기 때문에 가능하다고 생각을 합니다. И так как система организовывается полностью компанией, и компания работает глобально, я думаю, что это возможно. 글로벌 원 서버로 진행되기 때문에 본사에서 직접 주관하는 시스템을 공유하기 때문에 여기 계신 분들도 예, 상하선이라는 제도에 의해서 여기에 계신 분들이 제대로만 진행을 하신다면 모두 다 만날 수 있다라고 생각을 합니다. Так как у нас есть такая особенность, как глобальный единый маркетинг, и система компаний транслируется глобально по всем странам, и также благодаря верхнему лимиту, я думаю, что каждый из вас, если попробует действительно правильно вести бизнес, то дойдет до этой вершины. 어, 그런데 성장하고 성장하지 않는 것은 결국은 시스템 안에서 내가 행동을 할 때에 결과를 만들어내는 분이 성장을 하는 것이고 행동을 하지 않으면 어떠한 결과도 일어나지 않습니다. И я думаю, что тот человек, который внутри системы действует, он добьется результатов. Но если человек действовать не будет, соответственно, и результатов тоже не будет. 어, 우리가 이 일을 만날 때 여러 부류가 있으신데요. 무조건 나가서 소비자 전달만 하는 분이 계시고 어떤 분들은 시스템 안에 머물러만 계신 분들이 계십니다. И внутри системы есть у нас также, мы сталкиваемся с разными ам, проблемами. Да? Кто-то только выходит и рассказывает об атоме другим людям. Кто-то только остается внутри системы и не действует. 그런데 우리가 이렇게 모여서 줌 미팅을 하시고 세미나에 참석하시는 모든 과정은 내가 행동을 하고 결과를 만들어내기 위한 준비 과정입니다. Но как сегодняшний Zoom, как система, то есть семинары, это все подготовительный этап для того, чтобы мы начали действовать. 음, 저는 정말 이 영어 물건을 팔거나 남에게 무엇을 권유하거나 하는 것을 잘 못하는 사람입니다. Я тот человек, который не силен в продажах. Я не умею другим людям продавать, рекомендовать. 그런데도 불구하고 저는 지금 노얄 마스터에 와 있습니다. Но несмотря на это, я сейчас Royal Master. 저는 목표를 제가 설정을 하고요. 그 목표에 맞춰서 행동을 하려고 항상 노력을 했던 사람입니다. Но я всегда являлась таким человеком, который ставит цель и идет к этой цели. 살아온 환경도 다 틀리실 거고, 나이도 틀리고, 예, 남녀 성별도 틀리실 겁니다. Мы все разные, росли в разных условиях, мы имеем разный опыт, разный возраст, разный пол. 과거에 무엇을 하셨던, 그분이 어떻게 살아오셨던, 애터미 만나기 이전의 삶이 중요하진 않은 것 같습니다. Но я думаю, чем бы вы ни занимались до встречи Атоми, как бы вы ни жили, все, что было до встречи Атоми, это не так важно. 그 전에 네트워크 마케팅 경험이 있으셨어도 좋고, 네트워크 마케팅 경험이 없으셨어도 좋습니다. И хорошо, если у вас был опыт в других сетевых компаниях, и хорошо, если такого опыта у вас нету. 우리에게 중요한 건 애터미를 만났다라는 겁니다. Для нас самое важное это то, что мы встретились с Атоми. 저는 예전의 삶이 싫었기 때문에 애터미를 만나서
앞으로 나의 삶을 바꾸기 위해서 정말, 오로지 애터미 하나만 보고 이제까지 왔습니다. Так как мне не нравилась моя жизнь до встречи с Атоми, и после встречи с Атоми я смотрела только вперед. Я хотела только изменить свою жизнь с помощью Атоми, поэтому я все свое внимание уделила именно этому. 애터미를 하시다가, 예, 다른 거를 하러 가신 분들도 많이 계십니다. И также есть очень много людей, которые начинали бизнес Атоми, но потом ушли. 저는 10년이 넘는 시간 동안 오로지 애터미 하나만을 예, 바라보고 애터미에서 결과를 냈습니다. Но я уже больше 10 лет смотрю только в направлении Атоми и получаю от этого результат. 많은 분들이 얘기합니다. 다른 것도 한번 예, 눈길을 돌려봐 라는 얘기도 많이 하셨습니다. И также очень много людей мне говорили, займись чем-то другим еще. 그런데 그분들이 지금은 어떻게 되었을까요? Но как думаете, что сейчас стало с этими людьми? 그렇게 애터미만 바라보고 하더니 결국은 성공했구나라고 얘기를 합니다. Они мне говорят о том, что ты смотрела только в Атоме, ты занималась только Атоме, в итоге добилась успеха. 제가 성공할 수 있었던 이유는 애터미란 도구를 선택했기 때문입니다. И причина, по которой я добилась успеха, это то, что я выбрала этот инструмент в виде Атоми. 그리고 저에게 안내해 주신 분이 딱 한 번만 안내를 해 주신 게 아니라 제가 거절을 함에도 불구하고 저를 5번에서 10번을 안내해 주셨습니다. И также человек, который привел меня в Атоме, она не рассказала мне об этом только 1 раз. Она рассказывала мне до тех пор, пока я не соглашусь. 직접 설명하지 않으시고 저를 제가 알아볼 수 있는 자리에 안내를 해 주셨기 때문에 제가 스스로 애터미를 결정할 수 있었습니다. Она мне не рассказывала лично, но приглашала туда, где я могла бы услышать об этом и принять самостоятельное решение. 만일에 누군가에게 애터미를 전달하신다면 한 번, 2번 전달하시고, 예, 마, 전달하시면 그분이 결정하시기가 굉장히 힘이 듭니다. И, например, если вы рассказываете о бизнесе другим людям, а, рассказывайте несколько раз. 안내를 하실 때에는 최소한 5번에서 10번 정도를 권해주셔야 이 애터미가 어떤 것인지를 그분이 제대로 알 수 있습니다. А, 저처럼요. Рассказать как минимум от 5 до 10 раз. Тогда человек действительно поймет, что такое бизнес Атоми и придет в него как бизнес-партнер, как я. 저에게는 딸이 둘이 있는데요. У меня, 저의 둘째 딸은 아직 만 20세가 안 됐습니다. у меня есть 2 дочери, и младшей дочери сейчас нет еще 20 лет. 둘째 딸은 올해 애터미 가입이 됩니다. И вторая дочь, она в этом году зарегистрируется в Атоме. 애터미를 하시는 사업자 중에는 자녀들과 함께 사업을 하시는 분이 굉장히 많이 계십니다. Очень много людей, которые ведут бизнес Атоми вместе с семьей. 이 일이 예, 누군가에게 피해를 준다거나 정말 어, 남들에게 부정적인 그런 일이고 남들에게 손가락질 받는 일이라고 하면은 그냥 저는 저만 하고 말 것입니다. И если бы бизнес Атоми был таким бизнесом, который приносит ущерб другим людям, и является таким бизнесом, на который указывает пальцем, то я бы вела этот бизнес одна. 근데 제가 이 일을 해보니까 정말 우리 아이들에게 이 일을 시켜야 되겠다는 생각이 들었습니다. Но попробовав бизнес Атоми, я поняла о том, что я хочу рассказать и пригласить в этот бизнес и моих детей. 저희 큰딸은 이미 가입이 돼서 같이
활동을 하고 있고요. 둘째 딸은 올해 6월 달에 가입이 됩니다. Моя старшая дочь уже зарегистрирована в Атоме и совместно со мной ведет бизнес, а вторая дочь в этом году, в июне, только сможет зарегистрироваться. 그런데 그 아이들이 어렸을 때 제가 애터미를 했기 때문에 아이들을 놓고 세미나를 가는 일들이 많았습니다. И так как мои дети были маленькими, когда я начинала бизнес Атоми, было очень много ситуаций, когда я оставляла детей и уезжала на семинар. 한참 엄마의 손길이 가야 되는 그 시기에 저희가 세미나를 가기 위해서는 아침에 일찍 출발을 했어야 됐고, 아이들을 깨우고 나와도 학교에 못 가는 일들이 종종 있었습니다. На тот момент это был такой возраст, когда больше всего нужна мама, но из-за того, что мне нужно было ехать на семинар, мне нужно было рано утром выезжать, и даже если я их там будила в школу, то проводить в школу я их уже не могла. 겨울에 추울 때, 어, 따뜻하게 입고 다녀야 되는 아이가 어느 날 보니까 반팔을 입고 학교에 갔다 온 날도 있었습니다. И также были дни зимой, в холод, когда ребенок должен быть одет тепло, она там уходила в футболке. 엄마의 입장에서 그 아이를 바라봤을 때, 내가 얼마나 떼도 큰 돈을 벌겠다고 이렇게 아이도 못 돌보고 이 일을 해야 되나 그런 생각이 들 때도 많이 있었습니다. И, конечно, с моей позиции матери я часто думала о том, что насколько нужны эти деньги, сколько я должна зарабатывать, что сейчас я не могу даже уделить время своему ребенку. 그런데 저는 세미나를 빠지지 않겠다라는 결단을 했기 때문에 세미나를 빠지지 않기 위해서 아이들을 돌보지 못한 시간이 너무나 많았습니다. Но так как для себя я решила, что я не буду пропускать семинары, поэтому было очень много ситуаций, когда я оставляла детей. 제가 샤론 로즈가 되었고 스타마스터가 되면서 아이들과 가족들과 승급 여행을 가게 되었습니다. Я стала мастером Шаронской розы, стар-мастером, и тогда мы отправились с семьей в путешествие. 그때에 제가 만일에 아이들을 돌보기 위해서 제가 원래 하던 일상으로 돌아갔다고 하면 아이들의 삶은 나아지지 않았겠죠. И если на тот момент я бы оставила бизнес Атоми и вернулась к своим детям, то их жизнь бы не улучшилась. 근데 중간중간에 정말 그만두고 싶었던 그런 순간도 너무 많이 있었습니다. Ну и, конечно, было много ситуаций, когда я хотела все бросить. 그렇지만 우리의 미래를 위해서 저는 애터미를 계속할 수밖에 없었습니다. Но я все равно продолжала вести бизнес Атоми ради нашего будущего. 어떠한 일이든 쉽게 진행되는 일은 없다고 저는 생각을 합니다. 애터미도 진행하는 과정에서 정말 아이들로 인해서 제가 갈등을 하는 순간이 있었지만 저는 애터미에서 성공해 내겠다고 하는 그런 결단을 했기 때문에 그 일을 끝까지 하게 되었습니다. Я думаю, что нет ни одного легкого дела. И также бизнес Атоми, несмотря на то, что из-за детей у меня внутри было очень много конфликтов, но все равно я продолжала вести бизнес. 제가 승급 여행을 갔다 와서 생각을 했습니다. 애터미 하기를 참 잘했구나. И после путешествия, которое получает при новом уровне, я подумала, что действительно хорошо, что я выбрала бизнес Атоми. 그런 아이들이 지금은 제일 존경하는 게 엄마라고 합니다. И эти дети сейчас говорят, что человек, которого они уважают больше всего, это их мама.
아이들을 제가 애터미의 강의를 듣게 했습니다. 세미나에 아이들을 초대했습니다. Я пригласила своих дочерей на семинар. 처음에는 엄마가 해야 되는 일인지 알았던 아이들이 애터미 사업 설명을 듣고 세미나에 참석을 하면서 우리 아이들도 스스로 일을 할 수 있다라는 확신을 가지게 되었습니다. И вначале они думали, что бизнес Atomi только для мамы. Но после того, как они побывали на семинаре, послушали лекции, они для себя тоже решили, что этим бизнесом можем заниматься и мы. 저희 아이가 얘기를 합니다. 엄마, 애터미 회원에 가입할 수 있는데도 안 하는 분들은 이해가 안 간다고 얘기를 합니다. Мои дети мне говорят так, что мы не понимаем тех людей, которые могут зарегистрироваться, но не регистрируются в Атоме. 아이들이 세미나를 듣고 오면 집에서 할 얘기가 너무나 많아집니다. И дети после того, как побывают на семинаре, очень много мы об этом после разговариваем дома. 가족들과 함께 요즘엔 대화가 많이 없는데 저희는 할 얘기가 너무나 많습니다. И внутри семьи очень часто бывает, что люди не разговаривают друг с другом, но мы, благодаря Томи, у нас есть всегда о чем поговорить. 이 일은 자녀들과 함께 하기에 너무나 좋은 일이라고 생각을 합니다. Я думаю, что этот бизнес очень хорош для ведения его совместно с семьей. 그래서 저는 이제 저희 아이들이 나오면 저희 아이들과 더 큰 꿈을 함께 한번 꾸어보려고 합니다. Поэтому теперь, когда мои дети начнут развивать бизнес Атоми, я очень хочу вместе с ними мечтать о большем. 저는 애터미가 좋았던 이유 중에 하나가 저 혼자 부자가 되는 일이 아니라 제가 사랑하는 분들에게 이 정보를 줌으로써 그분들 또한 부자가 될 수 있는 일이어서 이 일을 너무나 좋아합니다. И одна из причин, почему мне понравился бизнес Атоми, это то, что здесь не только я становлюсь богатой и успешной, но рассказывая эту информацию людям, которые я люблю, мы вместе можем добиваться своих целей. 코로나가, 코로나가 오기 바로 직전에 저는 연봉 1억에 리더스 클럽 멤버가 되었습니다. До того, как начался коронавирус, я вошла в лидерский клуб. 코로나라는 정말 예상하지 못했던 바이러스로 인해서 저는 많은 걱정을 했습니다. 이제 사람도 만나지 못하고 애터미 사업이 정체되면 어떡할까라는 걱정을 했었습니다. И когда настал коронавирус, я начала переживать, потому что это было неизвестное что-то. И я думала, как же сейчас будет развиваться бизнес Атоми? Мы не можем встречаться с людьми. Неужели на этом все закончится? 그런데 코로나 때 이렇게 줌 미팅과 여러 가지 우리 이렇게 연결할 수 있는 고리들이 생기면서 오히려 저는 코로나가 끝난 그 시점에서 연봉 2억의 노얄 리더스 클럽 멤버가 되었습니다. Но во время коронавируса начали появляться другие способы общения, например, Zoom. И наоборот, после коронавируса, то есть это нам пошло всем в помощь. И после коронавируса я вошла в Royal лидерский клуб, где годовой заработок составляет 200 миллионов вон. 누구에게는 위기였던 그 기간이 저희에게는 성장할 수 있는 기회로 바뀌었습니다. И если для кого-то это был период кризиса, то для нас это стало шансом. 여기 들어오신 모든 분들도 이렇게 글로벌 줌을 통해서 오늘 처음 만나 뵙게 되었는데요. 정말 우리가 이러한 도구를 통해서 여기 계신 분들의 사업도 반드시 확장되리라고 생각을 합니다.
И сегодня также мы с вами встретились в первый раз, несмотря на то, что мы находимся в разных странах, и мы выбрали один инструмент, и я верю, что он нам поможет стать успешными. 네, 내 능력이 아닌 시스템에 의해서 성장하는 애터미를 여러분들은 만나셨습니다. Мы встретились в такой системе, где не мой талант решает успех, а мое присутствие в системе. 이 시간에 이 미팅에 함께 하신 분들은 그만큼 애터미를 통해서 성공하고자 하는 그런 열망이 크신 분들이라고 생각을 합니다. Я думаю, люди, которые присутствуют на сегодняшнем семинаре, в таких вот системе компаний, это те люди, в которых есть вот эта страсть, это сильное желание добиться успеха. 200만 원만 벌려고 애터미를 시작한 저도 지금 애터미 안에서 이렇게 성장을 하고 글로벌 사업을 하고 있습니다. И даже такой человек, как я, которая ставила просто цель зарабатывать 1500 долларов в месяц в Атоме, сейчас является глобальным бизнес-партнером. 과거에 저희들은 사업의 속도가 그리 많이 나진 않았습니다. В прошлом у нас не так все быстро шло. 근데 지금은 전 세계가 연결이 되어 있고 정말 엄청나게 빠른 속도로 애터미는 성장하고 있습니다. Сейчас, благодаря тому, что Атоме активно развивается глобально, скорость увеличивается. 여기 계신 분들이 내가 성공하고 성장하리라는 것을 믿으시고 여러분들이 믿는 대로 그 확신대로 큰 꿈을 그리시고 행동하신다면 누구나 성공하실 수 있습니다. И вы сейчас, люди, которые присутствуют на семинаре, если вы будете уверены в том, что у вас все получится, если вы будете следовать этой уверенности, ставить себе цели и внутри системы действовать, то вы точно придете к тому, о чем вы мечтаете. 네, 한국은 오늘 눈이 왔는데요. 어, 오늘은 눈이 굉장히 많이 왔던 날입니다. В Корее сегодня выпало достаточно много снега. 그래서 제가 눈이 많이 와서 추울 줄 알고 너무나 덥게 입고 오늘 강의를 하다 보니까 막 땀도 흐르고요. Я думала, что сегодня будет очень холодно, тепло оделась, поэтому во время лекции даже потела. 네, 그래서 처음에 좀 당황을 많이 했습니다. То есть сначала, э, то есть так вот немножко такие неудобства были. 여러분들한테 체계적으로 강의를 해드리려고 준비를 많이 했었는데요. 어, 오늘 좀 체계적이지 못하고 왔다 갔다 했던 것 같습니다. Я готовилась к лекции, хотела вам все подробно рассказать, но мне кажется, сегодня было не так подробно, очень много переходило с темы на тему. 이렇게 귀한 시간 내주셔서 저의 강의를 청강해 주셔서 감사드립니다. И я благодарю вас за то, что вы уделили сегодняшнее время и прослушали мою лекцию. 예, 여기 계신 분들 모두 다 정상에서 만나뵙겠습니다. 예, 감사합니다. Я желаю нам всем встретиться на вершине. Спасибо большое. 오늘도